Тут есть более мудрые люди, которых интересно послушать. Матвей Вайцберг. Матвей Вайцберг э, в нашей студии график живописец Тяжко быть популярным. Знаете меня? Что хихи? Потому... -хи. Я фотографируюсь, Матвей за деньги с людьми. Они говорят, можно с вами фотографироваться? Я говорю, можно. 5-6-5. Знаете, мне мой э, папа покойный любил очень Маркса цитировать. Если ты достиг популярности, подумай, где ты не прав не знаю, достигли я популярности, но где я не прав, я думаю, достаточно часто. Поэтому э, на самом деле я не очень понимаю. А где не прав, где да Бог его знает. Я, я прошу бог... прощения, коллеги, мы можем фоном показывать, да, работы, а потом я э, расскажу, что... Ну, не про... Я не знаю, где я не прав, но, во всяком случае, сомнение должно быть, да, иначе пафос, так сказать, твоей деятельности и как следствие а некоторые популярности. А сумма. в чем да во всем во всем в проводе в, в, в хорошо ли ты делаешь правильно ли ты поступаешь да будет ли последняя работа лучше чем предпоследняя Із... Ну, тепер про роботи. Я глядачам скажу, що приводом, приємним приводом запросити вас безпосереднім, я би навіть так сказав. Стали дві ваших виставки, якщо я правильно це скажу, та одна в Берліні, інша в Лондоні. Це не зовсім так. Розкажіть, будь ласка, як правильно це трактувати. Uh -huh. Я все ж таки не караваджу, да, навіть не well, базарі. Достаточно да. самі по собі. Здесь это и выставки в том числе, да, но это такая, называется, как бы это правильно сформулировать, ну, деятельность, что ли, да, такое движение, которое называется «Майдан. Украина. Шлях до свободы». Mm -hmm. Вот. Которое в том числе, как бы, мне оказали честь, пригласили меня в качестве скажем второй части там полноценная моя выставка в Лондоне, а в первой но части Она называлась стена, насколько стена, я правильно да, стена, да, стена. она Вол. была да. она была в Украине, а первая выставка, первая акция была в Берлине в Берлин повезли выставку там в том числе и моя работа присутствовала, но это не самое важное было в вот, мой, да, Лондон, она... это в Лондоне, правильно? Это я в понимаю? Лондоне, mm -hmm. да, это в Лондоне, ух ты даже Видео. Да. Даже видео есть. У нас длинные руки. Я дам вам пару, он будет отстреливаться на конспиративной. А в Берлине это была полноценная выставка с фотографиями quick... наших фотографов с Майдана, да, там Игоря Гайдая, я могу назвать, я не все помню, помню. Кого помните? Да, да, да. Арт Майдан выставлял работы, которые были сделаны на Майдане во время Майдана. Это живопись, графика, скетчи. Это живопись, наверное, такая полевая, я бы сказал, живопись потому что у нас были, так сказать, ну, там, куски материи, на которых мы рисовали прямо на Майдане. Это... Причем моя работа, например, пахла таким сладким декабрьским Майданом, еще без кровью. запаха шин, еще без слезоточивого газа и так далее без и тому кровью. подобное. Да, там были артефакты с Майдана вплоть до так сказать, там, орудие убийства с той стороны, ну, в смысле, там, пуль, чего-нибудь mm -hmm. такого. То есть полноценная выставка. А моя часть еще состояла в том, что мне оказали честь, и это все происходило в музее, музее Берлинской стены, Чекпоинт-Чарли. Самый центр Берлина, фактически музей... Ну, Бранденбургские да, ворота, Чекпоинт-Чарли, это межа э, между двумя светами. Да, там там было, фактически да. целый квартал этот музей занимает, а его хозяйка и директор... Она, ну, такая майданутая в большой степени, да, она, да, она отсюда. И там их не И, Да, ну, она украинка, вот. И мне была оказана честь, у них при музее есть блок берлинской стены. Я его, в общем-то, разрисовал, не знаю, как это правильно сказать, это роспись, это граффити, это, ну, что-то такое. Вот, вот я это сделал, да, оно там стоит. Ну, и, стоит. И, и стоит. Я с вашего разрешения все-таки немножко поиграю в Джорджа Вазари, да, uh -huh. и попробую сыграть роль искусства Веда. Для меня совершенно очевидно, как для стороннего наблюдателя, что Майдан — это не только с... и антимайдан – это не только столкновение двух уровней интеллекта. Не только двух политических одной политической философии, философии социального паразитизма, которая выража, описывается двумя словами. Одна часть говорит, мы хотим жить в Европе, чтобы больше зарабатывать, а вторая часть говорит, мы хотим жить в Советском Союзе, чтобы больше получать. Так вот, получать и Согласен. зарабатывать два разных Согласен. слова, согласитесь. Но для меня также совершенно очевидно, что это и столкновение двух принципиально, двух вообще несовместимых между собой эстетических объемов. С одной стороны, это эстетика Межигоря, это эстетика картин политически покойного Пшонки и всей их комарили. С другой стороны, это эстетика Майдана. С третьей стороны, мы имеем власть, у которой сегодня, ну, мы ее любим, уважаем и так далее, но у нее нет вообще никакой эстетики. Ну, будем надеяться пока. Какой может быть... Эстет... Майдан уже сформировал свою эстетику, свою субкультуру. Если хотите, дальше это будет только развиваться и в кино, и в живописи, и в литературе, и в поэзии, и в прозе. И, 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 и оперы, наверное, будут писать. да. И, во всяком Боже. случае, роковые коллективы. Оперы, романы, с... романы. Романы и, и, Логан, и так далее, да. и так далее. Есть материал. Жизнь, смерть, любовь, ненависть, любовь к родине, самоотдача. Жизнь отдам за свою страну. Да? Это великие вещи, которые питают жизнь, которые питает искусство. А тут какой может быть эстетика? Что питает эстетику власти? Я Может дум... ли возникнуть ее несоветская эстетика? Я надеюсь, я надеюсь, что вот эта майданная эстетика и станет эстетикой власти. Mm -hmm. И тому... Берлин. в Берлине теперь, да? Да, это в, Бер... это в Берлине. Чекпоинт Чарли. Mm -hmm. ага. И тому, вы знаете, вот эти вот наши акции, которые проходили, проходили, да, проходили в Берлине и в Англии. Вы понимаете, я и государство полгода тому назад, это две вещи несовместные да, как гений злодейства, ну так условно говоря. Я, а сейчас вот вот ощущение есть, я очень люблю по старой памяти цитировать Маяковского в наши вагоны на нашем пути наши грузим дрова. Угу. Вот есть это ощущение. Пока во всяком случае. Я надеюсь, что эта эстетика Майдана, ведь нет замены, потому что есть пшонка, действительно то, что я как, как вы правильно сказали. Я называю просто одним словом пшонка вот эту самую эстетику, которую мы видели. Я не поехал в Межигорье. я в Межигорье ездил, когда туда ездил автомайдан, когда меня позвали посмотреть на эти самые золотые батоны. Ну, вы понимаете, я достаточно потерял веру в человечество с какой-то точки зрения. Я ее приобрел гораздо больше во время Майдана. Вот, чтобы ехать и смотреть это. И поэтому я думаю, что надеюсь и почти уверен, что если все будет правильно, а хочется надеяться, что это будет так, что вот эта эстетика, это красивая эстетика, ну красивая эстетика, это масло масляное, да, Майдан был красивый. Я не эстет, я художник, я никогда не ставил эстетическое выше этического, да, но все то, что я видел там, было красиво. За редким исключением. Mm -hmm. Это было красиво с точки, зрения, с точки зрения просто картинки. Это было красиво с точки зрения поступков человеческих. Mm -hmm. Это было красиво с точки зрения человеческих взаимоотношений и всего остального. Mm -hmm. Это действительно было красиво. И вот эту красоту... Я не думаю, что мы вообще в состоянии утратить, потому что мы изменились, если угодно, атомарно. Да, но ну, красоту вообще утратить нельзя. Она, действительно. Но тут я почему спрашиваю про эту эстетику, потому что она, кроме всего прочего, является колоссальным мобилизационным ресурсом. Да? Ну, и большевики имели свою эстетику, и она была революционной. Ну, очень и, неплохая была эстетика э, ну, в 20-е годы. Да, Татлина и Маяковского, а, там, и Леся Курбаса, я а, прошу прощения, да, Александр конечно. Довженко, Довженко. Демуцкий, который создал собственно украинскую Конечно. кинематографическую операторскую э, школу с одной стороны мы имеем эстетику Бенита Муссолини, которая мобилизовала миллионы людей мы имеем эсте... имели эстетику другой вопрос как что внутри да Бог или дьявол да эстетику национал социалистической немецкой э, рабочей партии которая оказалась мертва вообще. Это другой вопрос, но она существовала она, и существовала, она была следствием и она была предметом мобилиза мобилизации людей на достижение каких-то целей, да? Другой вопрос, что эти цели в этих трех случаях они. Порочный в своей, бесконечно порочный в своей сути. Да? Поэтому Мы... я ли не терпеть не могу. Ну, рифеншталь видите ли, создала свою эстетику и, и сделала, я да, понимаю. там и поворотный пункт в истории мирового кинематографа. Нравится мне или не нравится, это уже совершенно другой э, вопрос. Но я все это к чему? Мне кажется, что Майдан показал, я могу ошибаться, конечно, что у нас нарождается, как это ни странно, городская эстетика, она начинает доминировать над сельской, которая всегда здесь была с одной стороны, которая заполняла все объемы, все щели, да, эти веночки украинских писаний, это должно быть, извините за длинный вопрос, да? Но с другой стороны, у нас не было городской культуры. Если она была, она на каких-то кухнях сидела. Так вот, стал ли Майдан, вопрос наконец подошел к нему, стал ли Майдан катализатором создания городской, украинской, политической, если можно так сказать, то есть не национальной, не конфессиональной культуры? Думаю, я думаю, что она, во-первых, была, другой вопрос, что она была там где-то, да, не то чтобы маргинализирована, где-то сбоку сама по себе существовала. Майдан ее призвал и развил и, и, и безусловно, и создал свою эстетику, да. Мне, например, э, так сказать, вот просто э, то, что э, когда-то называлось таким. Э, как это называется? Революционное творчество Маз, да? да? Я просто на Майдане это фотографировал, потому что это это огромный был выхлоп просто творческой энергии. То, кстати, чем, как вы верно заметили, совершенно не страдал анти Майдан. Это, это ну, удивительно, да, до такой до какой степени они в состоянии были только обезьянничать, только это самое, только. Я думаю, что, я думаю, что призвал эту эстетику, отчасти создал, и я даже не представляю, что должно произойти, чтобы это не развивалось дальше вот, своим правильным чередом. Что-то очень ужасное. Надеюсь, что этого не будет. Ну, мы все на это сподіваємося, але только великие потрясения да, развали империи, держав породжують. Реакції, які відповідно набувають оформлення якогось митецькими засобами в літературі, в мистецтві взяти в взяти, наприклад, розвал Східної Римської імперії, Бізантіума, коли митці вийшли всі в інші європейські країни, і це стало початком Ренесансу. Ну я не про це, я про інше. У мене було вчора три шановних колеги, історики, професори, і вони сказали, що приклад Майдану, де люди вмирали за європейські цінності, за європейські Майдан. Майдан, він став своєрідним каталізатором консолідації, ну, принаймні в експертних колах, серед інтелектуалів, до певної міри в політичних. Тому що Європа не знала такого прикладу. Моє питання досить просте, якою мірою естетика Майдану може вплинути або не вплинути з одного боку. Є цікавою або не цікавою вашим і не тільки вашим глядачам. Ну, я надеюсь, что я эстетику Майдана в свою очередь сам в какой-то степени представляю. Формулирую, Да. да. Я, я я не преувеличиваю, когда говорю, что за полгода вот я лично стал другой. Я просто другой. Что изменилось? Я не знаю. С... С, я не знаю, на хим, атомарном, химическ... на, на молекулярном уровне, да, на химическом уровне. Я э, третьего дня встречался со своими знакомыми из э, Америки. То есть они такие, да, они хорошие, все они такие, какие они были. А я другой, я не могу этого объяснить. Просто другой. Просто э, я не знаю, какие-то, так сказать, там полярности, может быть, из если не изменились, то стали точнее. Я не знаю, вот меня, например, в Лондоне, казалось бы, ничего такого там не спрашивала барышня, но я завелся с полоборота. Я думал, что это во мне уже как-то немножечко, так сказать, утихло. Нет, оно вот где-то там клеит. Так, да? да. це навіть і не цікаво мені принаймні розбиратися, що змінилося всередині, на тамарному, молекулярному, в голові. Мені було цікаво інше. Моє найбільше враження естетичне останнього часу. Це відвідані концерти Вокарчука на Олімпійському, коли okay. 70 тисяч людей всі дуже добре вбрані, такі ну просто вилизані люди, що називається. Та причепурені, вишиванки, дуже гарні обрання, дорогі годинники, взуття. 70 тысяч. Да? Чем они разважалися півтора, часа между закінченням разогрева и объявлением идола своего, и мого також? Тим, що вони співали національний гімн, тим, що вони кричали слава Україні, тим, що вони кричали Героям слава. Ну, всі ці. Да, це ла поп популярні співи «Ла-ла-ла-ла-ла-ла». Це говорить, що для мене є свідченням того, що ці атомарні зміни відбулися на рівні соціуму, а не тільки Матвія, Данила, Івана, Петра чи ну, ну, соціум состоїть із Матвія, Данила, Петра, Петра і так далі. Василя і так далі. А що нам робити з тими? Яких сьогодні називають як нам ставитися, як нам дихати одним повітрям з тими, хто естетика яких є сімки піва, аджати телефон, чіткий пацан ну, на районі. Ну, я не знаю, ну, що з ними робити. Ну, як-то розпитувати. Ну, стріляти, інші кажуть, працювати з ними, треті кажуть, угу. давай до свидання. Ну, давай до свидання, слишком просто, мені кажеться, для всіх, для всіх. Да? Ну, время нужно. Нужно время и как-то пытаться, пытаться все-таки достучаться. Ну, сограждане, а что делать? Демократия другого При, способа не знает. предбачая существование таких людей, потому что все к мы... К сожалению, тинки, или к счастью, к счастью, ну, к счастью. Ну, да, к счастью. Ну да, це, кто вспоминает кто сегодня, как звать мать Леонардо да Винчи, да, какая то а именно а из их средовища вырастают гении не хочу сказати такі, як Матвій, або Данила, або мої дорогі колеги, які проводять сьогодні ефіром. Дякую сердечно, що прийшли творчі.